Друзья, всем привет! Меня зовут Юля, и вы на канале Клубок Желаний. Я связала вот такие замечательные носки в подарок к Новому году. Они получились пушистые, мягкие, а главное теплые. Я вязала резинку резинкой 3х2, затем резинка перешла в узор колос. Узор я немного доработала, потому что стандартный узор колос немного стягивает полотно, а я хотела, чтобы верх носка у меня был связан узором, а подошва обычной лицевой гладью, и мне не нужно, чтобы верх был стянутый. Поэтому узор немножко доработала, и этим узором вязала паголинок по кругу. Затем вывязала пятку, вязала ее обычной лицевой гладью, и пятку вязала вот такую подкову. Сделала убавки в клине подъема, и посмотрите, как красиво переходит дорожка из изнаночных петель, вот так проходит по клину подъема, по подошве и переходит на мысок. Мысок я связала ленточный, и петли в конце просто стянула самым простым способом. Для этих носков я выбрала вот такую пряжу. Это рассказовский козий пух. Если вы захотите вязать эти носки точно из такой же пряжи, то я вам внизу в описании под видео оставлю ссылку на интернет-магазин, где я заказывала пряжу. Я заказывала на Вайберес. Интернет-магазин назывался Марушка. К сожалению, к этой пряже нет этикетки, но на сайте было указано, что в составе 80% козьего пуха, 15% овечьей шерсти и 5% акрила. У меня была бобинка 200 грамм. Вот так выглядит полная бобинка. И на сайте указано, что в полной бобине 1200 метров. То есть это получается 600 метров на 100 грамм. И очень удобно, что намотка у этой бобины идет в одну ниточку. То есть если вы захотите вязать в 2 нити, вот так складываете, вяжете в 2 нити. Если вам захочется вязать в 3 нити, складываете нить в 3 сложения и вяжете в 3 нити. Это очень удобно. Носки я вязала в 2 нити. На резинку я взяла спицы 2 мм, а остальной носок вязала спицами 2,5 мм. Но если вы хотите вязать одним номером спиц, вяжите одним номером спиц. Из этой пряжи я вязала первый раз, и она мне так понравилась. Она пушистая, мягкая, теплая, отличная пряжа, девчонки. Единственное только, я не знаю, как будет этот носок в носке. Не знаю, будет ли он протаптываться, но я вам рекомендую, когда вы будете вязать пяточку и чашечку, то лучше всего в пятку и в чашечку добавить какую-нибудь синтетическую нить, чтобы носочки служили вам подольше. Вязать носки я буду вот на таких спицах гибких. Но если вы любите вязать на обычных чулочных спицах, берите обычные чулочные спицы. И вы меня давно просили вязать носки без расчетов. И в этом мастер-классе будем делать минимум расчетов. В основном будем примерять носочек. Единственное, расчет мы сделаем только для первого наборного ряда. Если вы будете вязать из точно такой же пряжи, из которой вяжу я, и плотность вашего вязания совпадет с моей, то на 38 размер набирайте столько же петель, сколько набираю я. Если вы будете вязать на 39 размер, в принципе, можно набрать такое же количество петель, потому что носочек у меня получился немного свободным. И просто вяжите носок немножко длиннее. Но если вы будете вязать из другой пряжи или ваша плотность вязания не совпадет с моей, то обязательно сделайте расчеты для первого наборного ряда. Как сделать расчеты, я вам рассказываю в видео очень подробно. Итак, берите спицы, пряжу и приступаем к вязанию носков. Один носок я уже связала, второй будем вязать вместе с вами. И специально хочу показать вам еще не стиранный носок, чтобы вы увидели разницу, как будет меняться пряжа после стирки. Обратите внимание, пряжа пушистая, но она какая-то не сильно мягкая. И цвет у этой пряжи, как будто она грязная. У нее такой серо-желтый оттенок. А после стирки пряжа выглядит вот так. Посмотрите, она стала гораздо светлее и пушистее. Посмотрите, как распушился образец. Я специально взяла темный фон, чтобы вам было виднее. Из этой пряжи я вяжу первый раз, и чем больше я вяжу образцы, тем больше в нее влюбляюсь.
Но сейчас мы будем обсуждать не пряжу, будем вязать второй носок. И для того, чтобы нам связать носок на нужный нам размер, нам необходимо снять мерки со стопы. Я снимала видео, в котором рассказывала, какие мерки необходимо снять для вязания носков. Сейчас вот в этом углу всплывет подсказочка. Заходите и смотрите. Также я оставлю внизу в описании под видео ссылку на данное видео. Но я снимаю только две мерки. Это обхват стопы вот здесь в подъеме, он называется большой обхват, и длину стопы. Я носки вяжу на 38 размер. Обхват стопы в подъеме в 23 сантиметра и длина стопы 24,5 сантиметра. Далее нам необходимо определить, сколько петель нужно взять для резинки. Для этого сначала мы должны связать образец, постирать его и высушить. И по связанному образцу измеряем свою плотность вязания. Когда я измеряю плотность вязания для вязания носков, я всегда образец вот так растягиваю. И чем больше вы растянете, тем носки будут плотнее сидеть на ноге. Беру линеечку, выбираю 10 сантиметров и растягиваю образец. И посмотрите, все зависит от того, как вы его растянете. Если мы растянем его вот так вот, посмотрите, 10 сантиметров, это ровно 5 раппортов. А в раппорте у меня 5 петель, то тогда получится 25 петель. Но меня такая плотность не устраивает. Я люблю, когда носки более плотные. Поэтому я выбираю 10 сантиметров вот так. И у меня получается 23 петли. Можно было сделать и поплотнее, но я, честно говоря, побоялась, что носки будут очень плотными. И взяла вот так вот, измерила свой образец и получила 23 петли. То есть плотность моего вязания я 23 петли делю на 10 сантиметров, получаем 2,3 петли в сантиметре. А теперь определяем, сколько же петель нам нужно взять для резинки. Для этого плотность вязания 2,3 петли в сантиметре умножаем на обхват стопы 23 сантиметра и округляем до целого числа. Получаем 53 петли. Но так как раппорт моего узора состоит из 5 петель, мне нужно взять или 50 петель, или 55 петель. Я решила взять на резинку 55 петель. И, девчонки, я решила, что этот носок я стирать не буду, потому что я по этому носку буду показывать вам все убавки в клине подъема, в мыске, как вывязывается пяточка. И просто я боюсь, что после стирки носок распушится и вам вот эти моменты будут не видны. Поэтому извините, но чтобы вам было виднее, буду показывать вам не стиранный носок. Выстиранную пару вы увидите в начале видео. Итак, приступаем к вязанию. Я решила набрать на 38 размер 55 петель, плюс 1 петля мне нужна для замыкания в круг. Буду набирать 56 петель. И резинку я вяжу на спицах номер 2, а основной узор я буду вязать на спицах 2,5, для того, чтобы резинка получилась немножко плотнее. Итак, беру спицы 2 мм, вяжу вот из такой бобинки в 2 нити. Одну нить беру из начала мотка, другую нить из середины моточка. Вот так соединяю 2 нити и самым простым способом набираю 56 петель. Вот таким самым простым классическим набором петель. Набрала я необходимое количество петель, набирала сразу на 2 спицы. И теперь это количество мне необходимо поделить на 2 спицы, так как я вяжу вот на таких чулочных спицах. Если вы будете вязать на обычных чулочных спицах, то это количество петель вам необходимо разделить на 4 спицы. Я делю примерно пополам. Внимательно смотрим, чтобы косичка у нас не перевернулась. И теперь нам необходимо вязание замкнуть в круг. Для этого первую петлю с левой спицы нам нужно перевести на правую спицу. А первую петлю с правой спицы набросить на эту петлю. Вот так. И теперь хвостики ниточек хорошенько затягиваем.
Все, вязание мы сомкнули в круг. И теперь начинаем вязать первый ряд. Я буду вязать резинку 3 на 2, так как мой узор колоски вяжется на основе резинки 3 на 2. И я буду вязать 3 лицевые петли, 2 изнаночные петли. Вяжем первый ряд узора, 3 лицевые петли, 2 изнаночные петли. Не буду останавливаться на способах провязывания петель, я надеюсь, вы все знаете. Я буду вязать бабушкиным методом провязывания петель. Если вы вяжете классикой, вяжите классикой. Итак, вяжем далее 3 лицевые, 2 изнаночные петли, резинку той высоты, которая вам необходима. И плюс 4 еще ряда необходимо дополнительно провязать, потому что последние 4 ряда будут участвовать в формировании колоска. Итак, вяжите самостоятельно резинку 3 на 2 необходимой вам высоты. Резинку необходимой высоты я провязала. Обратите внимание, где я закончила вязать резинку. В том же месте, где у меня был хвостик начала ряда. И сейчас я буду вязать основной узор. Высота моей резинки примерно 4 сантиметра, но она выйдет на 4 ряда меньше, потому что 4 ряда резинки будут у меня участвовать в формировании колоска. Вот, посмотрите, я надеюсь, вам видно. И сейчас приступаем к вязанию основного узора. Напоминаю, резинку я вязала на спицах 2 мм, а для основного узора я беру спицы немного толще, 2,5 мм. И начинаем вязать основной узор. Вяжем первый ряд узора. В начале ряда у меня идут 3 лицевые петли. Нахожу центральную лицевую петлю и опускаюсь на 4 ряда вниз. 1, 2, 3, 4. И в эту петлю мне сейчас нужно провязать вытянутую петлю. Подхватываю рабочую нить и вытягиваю длинную вытянутую петлю. Вот так. Следующие 3 лицевые петли провязываю лицевыми петлями. И теперь мне нужно сделать еще одну такую же вытянутую петлю. В это же место ввожу спицу, подхватываю рабочую нить и вытягиваю вторую петлю. Вторая петля у нас обычно сложнее вытягивается, и можем вот так себе помочь второй спицей. Далее идут 2 изнаночные петли, их провязываем изнаночными петлями. Раппорт узора мы провязали. Далее повторяем. Из 3 лицевых петель находим центральную лицевую петлю, отсчитываем 4 ряда вниз, 1, 2, 3, 4, и в эту петлю подхватываем рабочую нить, вытаскиваем вот так вытянутую петлю. Следующие 3 петли провязываем лицевыми петлями, и в это же место нам нужно вытянуть еще одну вытянутую петлю, вот так. Следующие 2 изнаночные петли провязываем изнаночными петлями. 2 раппорта мы провязали. И так вяжем до конца ряда. Первый ряд узора я провязала. Вот так у вас должно получаться. Далее вяжем второй ряд. В этом ряду первую петлю вытянутую мне нужно провязать с лицевой петлей вместе. Провязываю их вместе лицевой петлей за задние стенки. Лицевую петлю провязываю лицевой петлей, и следующую лицевую петлю мне нужно провязать с вытянутой петлей вместе, но уже за передние стенки провязываю их лицевой петлей. Следующие 2 изнаночные петли провязываю изнаночными петлями. Раппорт узора я провязала. Повторяем. Вытянутую петлю с лицевой петлей провязываем вместе лицевой петлей за задние стенки. Лицевую провязываем лицевой петлей. И следующую лицевую петлю провязываем вместе с вытянутой петлей лицевой петлей, но уже за передние стенки. 2 изнаночные петли провязываем изнаночными петлями. И так вяжем до конца ряда. 2 ряда узора я провязала. Вот так получается. Далее 3 и 4 ряд вяжем одинаково резинкой 3 на 2. 3 лицевые петли,
2 изнаночные петли. Итак, вяжем до конца ряда. Провяжите 2 ряда самостоятельно резинкой 3 на 2. Раппорт узора 4 ряда в высоту я провязала. Далее вяжем, повторяя с 1 по 4 ряд. Но сейчас я вам хочу показать, как я буду вязать первый ряд следующего раппорта. Также из 3 лицевых петель нахожу центральную и отсчитываю 4 петли вниз. 1, 2, 3, 4. Но чтобы не считать 4 ряда вниз, я делаю так. Вот вытянутая лицевая петля, и она находится на уровне 3-го ряда. Вот посчитайте: 1, 2, 3, 3-й ряд. И вытянутая петля находится на уровне 3-го ряда. Я просто опускаюсь на ряд ниже. Вот так. Вытягиваю длинную петлю. Провязываю 3 лицевые петли. И в это же место вытягиваю еще одну вытянутую длинную петлю. И старайтесь эти петли вытаскивать посвободнее, чтобы у вас узор такой получался пышненький. 2 изнаночные петли. Снова у меня дорожка. Нахожу центральную петлю. Вот вижу вытянутая петля на уровне 3-го ряда, опускаюсь на ряд ниже, вот сюда, не считая. Вытягиваю одну петлю, 3 лицевые петли и вытягиваю сюда же еще одну петлю. И обычно я вот так помогаю себе, чтобы петли у меня были одинаковой длины. 2 изнаночные петли. И так вяжем до конца ряда. Вяжем второй ряд. Первые 2 петли провязываем вместе лицевой петлей за задние стенки, лицевая петля, 2 петли вместе лицевой петлей за передние стенки, 2 изнаночные петли. Так вяжем до конца ряда. 3-й и 4-й ряд вяжем резинкой 3 на 2. И далее вяжем паголинок той высоты, которая вам необходима. Связала я 7 полных раппортов и половину 8-го раппорта. Последний ряд я провязала 2 петли вместе лицевой, лицевая 2 петли вместе и 2 изнаночные петли. Далее буду вывязывать пятку. Я решила связать вот такую пятку, она называется подкова. Вы уже давно просите связать меня эту пятку, и в этих носках буду вязать пяточку подкова. И для такой пятки, как и для прямой, нам необходимо вывязать стенку пятки. Стенку пятки вяжем на половине всех петель. Я набирала 55 петель, половина это или 27, или 28. Я решила на пятку взять 28 петель. И буду пятку вывязывать на первой спице от начала ряда. И я петли распределила таким образом, чтобы на первой спице у меня было 5 полных раппортов. 1, 2, 3, 4, 5. И еще 3 петли колоска, 28 петель. На второй спице остается 27 петель. Это также 5 полных раппортов. 1, 2, 3, 4, 5. И дорожка из 2 изнаночных петель, то есть 27 петель. Если вы любите вязать на 5 чулочных спицах, то я бы пятку вязала на первой и на второй спице от начала ряда. И пятку буду вязать обычной лицевой гладью на первой спице туда и обратно. Вяжем первый ряд стенки пятки, провязываем все петли лицевыми петлями. Последняя петля у нас должна быть кромочной. Провязывайте так, как вы привыкли. Я буду вязать лицевой петлей. Разворачиваем на изнаночную сторону. Первую петлю снимаем как кромочную. И остальные петли вяжем изнаночными петлями до конца ряда. Разворачиваем на лицевую сторону и вяжем по лицевой стороне все петли лицевыми. И так вяжем туда-обратно лицевой гладью высоту стенки пятки такую, какая вам необходима. Провязала я необходимую высоту стенки пятки. У меня получилось здесь 10 кромочных.
И в сантиметрах высота стенки пятки у меня 5,5 сантиметров. Но когда мы вяжем пятку подкову, то высоту стенки пятки нам нужно вывязать меньше, чем если бы мы вязали прямую пятку. Почему так? Потому что когда мы с вами вяжем прямую пятку, то количество петель, которое мы с вами возьмем на чашечку, на центральную часть, останется после вывязывания чашки. А при вязании вот такой пятки подковы у нас в каждом ряду добавляется по одной петле, и чашечка получается шире. Вот если бы я вязала прямую пятку, то она бы у меня получилась вот так. И вот эти лишние петли у меня увеличивают высоту стенки пятки. Для себя я сделала расчеты, сколько же петель мне нужно, чтобы было вот здесь вот в кромочных, но вы просили минимум расчетов для вязания носка, поэтому я сейчас не буду заморачиваться и показывать вам расчеты мои. Только скажу, что у меня по расчетам получалось, что мне нужно, чтобы было 10 кромочных петель. Поэтому я и связала такую высоту стенки пятки. И в сантиметрах высота у меня стенки пятки получилась 5,5 сантиметров. Если вы будете вязать так же, как и я, на 38 размер, то высоту стенки пятки вяжите также 5,5 сантиметров. Если будете вязать на размер меньше, на 37 размер, то вяжите высоту стенки пятки на пару рядов меньше. Если будете вязать на 39, то вяжите на пару рядов больше. И когда мы вяжем с вами вот такую пятку подкову, то мы все количество петель делим на 5 частей. На центральную часть оставляем 1/5 часть, и по бокам у нас по 2/5 части. У меня сейчас на спицах 28 петель. Я распределю так. По 11 петель у меня будет сбоку. И на центральную часть у меня останется по 6 петель. Я сейчас одену маркеры, чтобы вам было виднее. У меня провязан последний изнаночный ряд, и сейчас буду вывязывать чашечку. Для этого мне необходимо провязать лицевыми петлями все петли боковой части и петли центральной части, не довязывая одну петлю до маркера. Первую петлю снимаю как кромочную, и остальные петли вяжу лицевыми петлями. Перебрасываю маркер, и я решила, что чашечку буду вязать немножко плотнее. То есть вы можете сюда к этой ниточке добавить какую-то синтетическую нить, чтобы пяточка медленнее протаптывалась. Я же решила вязать не в 2 нити, как вязала основной носок, а в 3 нити. Для этого я сейчас оборву ниточку от мотка и буду вязать в одну нить, но в 3 сложения. Сейчас я вам покажу, как я буду это делать. Оторвала я одну нить и буду вязать одной нитью, но в 3 сложения. Кто не умеет, я тому сейчас покажу. То есть вот так нить складываем в 3 сложения и вяжем из нее. И для того, чтобы у нас сейчас не получилось здесь много концов, как я делаю, смотрите, девчонки, вот так сложила в 3 сложения, и вот этот хвостик протягиваю вот сюда. Вот так. И смотрите, у нас получилось здесь ниточка в 3 сложения, здесь ниточка в 3 сложения. А вот этот хвостик я потом спокойно спрячу. Итак, вяжу дальше чашечку в 3 нити. Вяжу все петли лицевыми петлями, не довязывая одну петлю до маркера. И эту последнюю петлю нам необходимо провязать с первой петлей боковой части вместе. Маркер я сниму, он мне больше не нужен. И 2 петли провязываю вместе лицевой петлей за задние стенки. И следующую петлю провязываю лицевой петлей. Теперь разворачиваюсь на изнаночную сторону и вяжу по изнаночной стороне. Первую петлю снимаю как кромочную. Вяжу все петли изнаночные, не довязывая одной петли до маркера. И посмотрите, вот у меня уже закончилась ниточка в 3 сложения, и чтобы мне далее сделать нить в 3 сложения, я в эту петельку вот так протягиваю нить.
Вот, и у меня опять нить в 3 сложения. Очень удобно так вязать. Так, вяжу изнаночные петли до последней петли. И вот эту последнюю петлю мне необходимо провязать вместе со следующей петлей боковой вместе. Маркер я убираю. И провязываем 2 петли вместе изнаночной петлей. И следующую петлю провязываем изнаночной петлей. Переворачиваемся на лицевую сторону и вяжем по лицевой стороне. Первую петлю снимаем как кромочную. Вяжем все петли лицевыми петлями до последней петли. Вот тут видно, да, где у нас был разворот. И вот эту последнюю петлю провязываем со следующей петлей боковой части вместе лицевой петлей. И еще одну петлю провязываем лицевой петлей. Вот так. Разворачиваемся на изнаночную сторону. Опять у меня закончилась нить. Я обычно вытягиваю длинную ниточку, но тут просто на камеру неудобно длинную нить вытягивать, поэтому понемножку буду вытягивать. Так, по изнаночной стороне вяжем первую петлю, снимаем как кромочную, вяжем все петли изнаночными петлями до последней петли центральной части. Вот последняя петля, да, вот перед этим промежутком. Эту петлю провязываем со следующей петлей вместе. Изнаночной петлей и еще одну изнаночную петлю. Таким образом у нас чашечка увеличивается с каждым рядом на 1 петлю. И так вяжем, увеличивая чашечку, пока вот эти все петли мы не присоединим к чашечке. И далее вяжите самостоятельно. Хотела вам показать, подхожу к концу вывязывания чашечки, у меня здесь остается по 3 петли с одной стороны и с другой стороны. Потому что у меня изначально было вот здесь вот нечетное количество петель 11. У вас может быть остаться 2 петли, не пугайтесь. Итак, вяжем дальше все петли лицевыми петлями. Две петли вместе лицевой петлей и еще одна лицевая петля. Разворачиваю на изнаночную сторону, вяжу по изнаночной стороне изнаночными петлями. Две петли вместе провязываю изнаночной петлей и еще одна изнаночная петля. И у меня остается 1 петля, ничего страшного. Переворачиваем на лицевую сторону. Так, ниточка у меня закончилась. Сейчас, девчонки, секундочку. Перевернула на лицевую сторону, вяжу по лицевой стороне все петли лицевые. Оставшиеся 2 петли провязываем вместе лицевой петлей за задние стенки. Разворачиваю на изнаночную сторону и вяжу по изнаночной стороне. Последние 2 петли провязываю вместе изнаночной петлей. Все петли мы убавили. И вот такая чашечка у меня получается. Вот так аккуратно и красиво. Далее мне необходимо провязать все петли чашечки лицевыми петлями. Сейчас у меня на спице 16 петель. А потом будем поднимать петли из кромочных петель. Первую петлю снимаю как кромочную и все петли провязываю лицевыми петлями. Все, чашечка провязана. Далее буду вязать уже в 2 нити, поэтому одну нить я оборву. И вот здесь я нить просто добавлю. И вот так прикладываю, и вот так вот она отлично приваливается. И после стирки вообще не будет видно стыка. И дальше мне нужно поднять петли из кромочных.
Я буду поднимать только из одной стенки кромочных. Можете поднимать из двух стенок кромочных, вот за две дужки. Я люблю поднимать вот за одну дужку, которая находится сюда ближе к изнаночной стороне. Нахожу кромочные петли. Сейчас я возьму другую спицу, чтобы вам было виднее. Нахожу первую кромочную петлю. Если вы смотрели мои другие видео, я вам показывала, как найти первую кромочную петлю. Вот петля на спице. Она, видите, идет сюда и вот сюда. Прямо она видно, тянется. Это не кромочная, это последний ряд, который мы провязали перед тем, как ввязывать стенку пятки. И кромочная следующая, вот это. Считаем, у меня их должно быть 10. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И сейчас мы эти 10 петель поднимем. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И еще обычно я поднимаю одну петлю вот здесь, чтобы не было дырочки. Вот здесь подхватываю петлю, смотрю, как лучше ее подхватить, чтобы никаких дырочек не было. Давайте вот так попробую. Вот так, замечательно. Посмотрите, ничего не видно. А теперь переходим к вязанию верха носка. Последний ряд у нас связан 2 изнаночные петли, 2 петли вместе лицевой, лицевая, 2 петли вместе лицевой петлей. Значит, этот ряд вяжем резинкой, 2 изнаночные петли, 3 лицевые петли. И так вяжем до конца ряда верх носочка все петли по узору. 2 изнаночные петли, 3 лицевые петли. Дошла я до пятки. Здесь также будем поднимать петли из кромочных петель. Я возьму дополнительную спицу, чтобы вам было виднее. Но в принципе можно поднимать петли и без дополнительной спицы. Итак, находим первую кромочную петлю. Помним, да? Вот эта ниточка. Она идет сюда. Это еще не кромочная. Кромочная первая. Вот это. И я вот так на спицу надену 10 кромочных петель. И теперь все эти кромочные петли нам нужно поднять. Но не забудьте еще одну петлю поднять из уголка. Вот отсюда, чтобы не было дырочки. Смотрим, как лучше это сделать. Можно поднимать скрещенной петлей, можно не скрещенной. Главное, чтобы не было в этом месте дырочки. Вот так я подняла. И остальные 10 петель кромочных поднимаем. Всего у меня должно получиться 11 петель. Все кромочные петли подняли с одной и с другой стороны. Далее будем вязать носочек по кругу, делая убавки в клине подъема. Вот здесь я делаю убавки в клине подъема, и я решила, что убавки буду делать через 2 ряда. То есть провязываю 2 ряда по кругу, в третьем ряду буду делать убавки. Поэтому сейчас мне нужно провязать 2 ряда без убавок по кругу. Вяжите их самостоятельно. На нижней спице это у вас будет первая, вторая спица, если вы вяжете на обычных чулочных спицах, или вот как у меня. Получается, вот это у нас низ носочка вяжем лицевыми петлями, верх носочка вяжем по узору, соблюдая наш узор
колос. Итак, провяжите сейчас 2 ряда самостоятельно и встретимся с вами вот в этом месте. Начнем делать убавки в клине подъема. 2 ряда по кругу я провязала. Один ряд резинкой 2 на 3, второй ряд по узору с вытянутыми петлями. И сейчас я буду приступать к вывязыванию клина подъема. У меня сейчас на спицах на подошве 38 петель. Это 16 петель после вывязывания чашечки, плюс по 11 петель мы подняли вот здесь из кромочных петель. Получается 38 петель. Но когда мы начинали вывязывать пятку, у нас было 28 петель. Получается, что у нас сейчас 10 лишних петель. Так как мы делаем убавки с двух сторон, значит с каждой стороны нам нужно убавить по 5 петель. Убавки я делаю вот таким образом. С одной стороны и с другой стороны. У меня нет такой явно выраженной косички. Если вы хотите, чтобы у вас была вот здесь вот косичка, делайте убавки другим способом. Я вам уже показывала, как делать убавки. И в зависимости от того, с какой стороны, как вы их сделаете, то у вас убавки будут выглядеть по-разному. Вы можете посмотреть это видео по подсказке в верхнем правом углу или по ссылке в описании под видео. Я буду делать убавки именно вот таким способом, чтобы они у вас так получились. С этой стороны мы делаем убавки с наклоном влево, а с этой стороны мы делаем убавки с наклоном вправо. Первую убавку делаем с этой стороны, вторая убавка у нас получается с этой стороны. И я буду делать сейчас первую убавку. Я сейчас повешу вот здесь маркер, чтобы вам было видно, с какой стороны мы начинаем делать убавки. Теперь я сейчас довяжу все петли до конца спицы, не довязывая 2 петли. Дошла до конца спицы, не довязывая 2 петли. И здесь я буду делать убавку с наклоном влево. Для этого мне нужно вот эти 2 петли перевернуть. Вот так, левыми стеночками вперед. И провязываю 2 петли вместе за задние стенки лицевой петлей. И у меня получилось 2 петли вместе с наклоном влево. Верх носка вяжем по узору. Здесь у нас нужно провязать ряд 2 изнаночные петли, 2 петли вместе, лицевая, 2 петли вместе. Итак, вяжем 2 изнаночные петли, 2 петли вместе лицевой петлей за задние стенки, лицевая петля, 2 петли вместе лицевой за передние стенки. Итак, довязывайте верх носочка самостоятельно. Дошли мы до второй убавки. Здесь нам нужно сделать вторую убавку. И здесь я буду делать убавку с наклоном вправо. Первые 2 петли провязываю вместе за передние стенки лицевой петлей. И у меня получается 2 петли вместе с наклоном вправо. Остальные петли вяжем лицевыми петлями. Доходим до конца спицы этой, но так как я решила, что я буду убавки делать через 2 ряда, то еще 2 ряда провязываю без убавок. Провяжите эти 2 ряда самостоятельно, соблюдая узор верха носка. Провязала я 2 ряда по кругу без убавок, дошла до конца ряда, не довязала 2 петли, и с этой стороны мне нужно делать следующую убавку. Для этого я переворачиваю 2 петли вот так левыми стеночками вперед и провязываю 2 петли вместе за задние стенки. У меня получилась убавка с наклоном влево. Перехожу к верху носка. Здесь у меня провязано 2 ряда резинкой 2 на 3, значит этот ряд я вяжу с вытянутыми петлями.
Дохожу до противоположной стороны, и здесь мне также нужно сделать следующую убавку. Здесь я провязываю убавку с наклоном вправо, провязывая 2 петли вместе за передние стенки. И остальные петли вяжу лицевыми петлями. И посмотрите, что у меня получается. Я уже сделала по 2 убавки с одной стороны и с другой стороны. Всего я убавила 4 петли. То есть у меня сейчас на этих 2 спицах подошвы осталось 34 петли. Далее нужно вязать по кругу, делая убавки в клине подъема через 2 ряда, пока у вас на спицах подошвы не останется столько же петель, сколько вы брали на пяточку. Но вы обязательно, девчонки, примеряйте. Возможно, вам придется сделать или больше, или меньше убавок, потому что у нас у всех подъемы разные. Мне нужно сделать еще 3 убавки, буду делать их через 2 ряда. Вяжите далее самостоятельно, делая убавки в клине подъема. Вывязала я клин подъема. У меня по расчетам получалось 5 убавок. 1, 2, 3, 4, 5. Вот так убавки выглядят с одной стороны, и также они выглядят с другой стороны. Далее носочек вяжем по кругу без убавок, соблюдая узор верха носка, той длины, которая вам необходима. Я снимала видео, в котором рассказывала, какой длины нужно связать носок до убавок на мыске и как рассчитать длину ленточного мыска. Если вам интересно это видео, то посмотрите его по подсказке в правом верхнем углу экрана или по ссылке в описании под видео. Но вы меня просили вязать носки с минимальными расчетами, поэтому в этом видео расчет длины мыска делать мы не будем. Носок я вязать буду до тех пор, пока он не скроет мизинец на ноге. Как только у нас мизинец скроется, только тогда мы приступим к убавкам на мыске. Провязала я необходимую длину носка. Я вставлю вам фотографии, как выглядит примерка носка на стопу. Длина моего носка сейчас примерно 19,5 сантиметра. Далее буду формировать мысок. Я решила вязать вот такой ленточный мысок. Вот так он выглядит с одной и с другой стороны. Если сложить носок вот так, то ощущение, что подошва шире, чем верх носка. Хотя у меня сейчас сверху 27 петель, а на подошве 28 петель. Это происходит из-за того, что у нас узор верха носка связан на основе резинки. А резинка стягивает полотно, и создается ощущение, что 2 петли с подошвы переходят на верх носка с одной и с другой стороны. И я решила вот эти 2 петли пустить на ленточку с одной стороны и с другой стороны. И делать убавки на подошве 2 петли вместе лицевой петлей, а сверху носка 2 петли вместе изнаночной петлей. И чтобы сохранить вот эту дорожку из изнаночных петель, после убавки изнаночной петлей я буду провязывать еще одну изнаночную петлю. И вот тут у меня сохранится эта дорожка из изнаночных петель. Так как я решила по 2 петли взять на ленточку с каждой стороны, и эти петли я беру из петель подошвы, то на подошве останется 24 петли, а сверху носка 27 петель. И чтобы уравнять количество петель, я решила в первом ряду делать убавки только сверху носка. Сделаю убавку с одной стороны и с другой стороны изнаночной петлей. По подошве убавки делать не буду. И еще один ряд провяжу без убавок. И у меня получится сверху носка 25 петель, а на подошве 24 петли. Разницу в одну петлю я потом стяну вот здесь, вот когда буду стягивать мысок. И далее буду делать убавки через ряд. И через ряд я свяжу примерно половину убавок. А остальную половину буду делать убавки в каждом ряду. Когда приступать к убавкам в каждом ряду, я вам скажу попозже. А сейчас приступаем к вывязыванию мыска, делая убавки через ряд. Вяжем первый ряд мыска. Последний ряд у меня провязан 2 изнаночные петли, 2 петли вместе лицевой петлей, лицевая, 2 петли вместе лицевой петлей.
И сейчас будем убавку делать вот здесь вот по мыску изнаночной петлей. Я буду провязывать 2 петли вместе изнаночной петлей. И чтобы у меня осталась дорожка из изнаночных петель, следующую петлю провязываю изнаночной петлей. Вот так сделала одну убавку. Далее вяжу по узору. Дохожу до конца спицы, не довязывая 3 петли. Третью петлю с конца провязываю изнаночной петлей. И 2 петли провязываю вместе изнаночной петлей. Еще одну петлю мы здесь убавили. Далее подошву вяжем без убавок. Все петли лицевые петлями. Первый ряд с убавками мы провязали, сделали по одной убавке с этой и с этой стороны. Следующий ряд провязываем без убавок, соблюдая узор верха носка. Вяжем третий ряд, и в этом ряду мы уже делаем 4 убавки. 2 убавки по верху носка и 2 убавки на подошве. Первые 2 петли провязываю вместе изнаночной петлей. Убавила я одну петлю. Следующую петлю мне нужно провязать изнаночной. И дальше у меня по узору получается, что из-за убавок у меня полный колос не влезает. И я буду делать только вторую вытянутую петлю. Поэтому лицевую провязываю лицевой петлей и вытягиваю вторую петлю. Далее вяжу вверх носка, соблюдая узор. В конце спицы я буду вытягивать первую петлю, лицевая петля, следующая петля лицевая, я ее провязываю изнаночной петлей, и последние 2 петли провязываю изнаночной петлей. Вторая убавка сделана. Далее переходим на подошву. Здесь в начале спицы нам нужно провязать 2 петли лицевыми, это петли ленточки. Вот так 2 петли провязали, а теперь делаем убавку. И с этой стороны я буду делать убавку с наклоном вправо. Для этого я провязываю 2 петли вместе за передние стенки. Вот так. И у меня получается убавка с наклоном вправо. Дальше вяжу все петли лицевыми петлями, не довязывая до конца спицы 4 петли. Дошла я до конца спицы, не довязала 4 петли. Первые 2 петли провяжу вместе с наклоном влево. Для этого переворачиваю 2 петли вот так левыми стеночками вперед и провязываю 2 петли вместе за задние стенки. Получается 2 петли вместе с наклоном влево. И оставшиеся 2 петли провязываю лицевыми петлями. Это у нас будут петли ленточки. Следующий ряд вяжем по узору без убавок. Провяжите этот ряд самостоятельно. Давайте еще раз вместе провяжем 5-й ряд. И в 5-м ряду нам нужно сделать 4 убавки. В начале спицы провязываю 2 петли вместе изнаночной петлей. И еще одну изнаночную петлю. Вот так, чтобы было всегда здесь 2 изнаночные петли. Далее вяжем по узору, сохраняя наш узор верха носка. Доходим до конца спицы, не довязывая 3 петли. Первую петлю провязываю изнаночной петлей и следующие 2 петли провязываю вместе изнаночной петлей. Переходим на подошву. Здесь первые 2 петли провязываем лицевыми петлями, это петли ленточки. И потом делаем убавку. С этой стороны 2 петли вместе провязываем за передние стенки.
лицевой петлей, у нас получается убавка с наклоном вправо. Далее вяжем петли лицевыми петлями до последних 4 петель. Дошли до конца спицы. 2 петли провязываем вместе с наклоном влево. Для этого переворачиваем 2 петли вот так левыми стеночками вперед и провязываем 2 петли вместе лицевой петлей за задние стенки. Вот так у нас получается убавка с наклоном влево. И оставшиеся 2 петли провязываем лицевыми петлями. Это петли ленточки. Следующий ряд вяжем без убавок, соблюдая наш узор. И дальше я провяжу несколько убавок через ряд, а потом приступлю к убавке в каждом ряду. Я сейчас провяжу несколько убавок через ряд и покажу, с какого момента я начну делать убавки в каждом ряду. Провязала я мысок, делая убавки через ряд, и вязала до тех пор, пока у меня самый длинный палец на стопе не выступал из носка всего лишь на 1 сантиметр. Я вставлю вам фотографии, как выглядит примерка недовязанного носка. И последний ряд сейчас я связала без убавок. И у меня получилось, что на стопе я убавила 10 петель, по 5 петель с каждой стороны. 1, 2, 3, 4, 5 петель с одной стороны. И 1, 2, 3, 4, 5 петель с другой стороны. Всего я убавила 10 петель. Если не считать по 2 петли, которые мы отвели на ленточке, у меня на спицах на подошве осталось 14 петель. А сверху носка мы убавили на 2 петли больше и убавили всего 12 петель. И сверху носка у меня сейчас осталось 15 петель, то есть на 1 петлю больше, чем на подошве. И далее я буду вязать по кругу, делая убавки уже в каждом ряду. И убавки буду делать до тех пор, пока у меня на спицах не останутся только петли ленточки по 2 петли с каждой стороны, это 4 петли, плюс по 1 петле, которые участвовали в убавках, это еще 4 петли. И 1 петля у меня останется вот тут, вот сверху носка, потому что у меня верх носка больше подошвы на 1 петлю. Всего 9 петель у меня останется, и эти 9 петель я просто стяну. Итак, вяжите далее самостоятельно по кругу, делая убавки уже в каждом ряду. Выполнила я все убавки, и у меня сейчас на спицах осталось 9 петель. Сверху носка у меня осталось 3 петли. Это по 1 петле, которые участвовали в убавках, и 1 лишняя петля. А на подошве у меня осталось 6 петель. По 2 петли, которые я отвела на ленточку, и по 1 петле, которые участвовали в убавках. И сейчас эти 9 петель я просто стяну. Для этого я отрезала нить, вставила ее в иглу. У меня игла для сшивания трикотажных изделий с тупым кончиком. И сейчас все 9 петель я просто переодену на иглу. Затягиваем петли и иглу продеваем внутрь носка. Затягиваем ниточку, и чтобы у нас вот это кольцо не распустилось, еще раз проходим вот так иглой по петлям. Теперь мы просто эту нить фиксируем. И кончик вот так аккуратно прячем. Теперь ниточку можем обрезать, и наш носочек готов. Вот такие красивые и теплые носки у меня получились. Будет отличный подарок к Новому году. Если вам понравилось вязать вместе со мной, то, пожалуйста, поддержите мой канал подпиской, лайком или комментарием.